Получился костер финская свеча. Бревно расколото на 4 части. Составлено вместе, единственно подправлены. Вон огонь горит, можно кушать, готовить. Я думаю, что долго еще будет он гореть. Пытался связать веревкой, веревка перегорела, подставил палочку под одно бревно, все горит. Снизу он есть щели, куда идет воздух для костра. Уже горит минут 5. Сначала сюда, где горит огонь, подложил веточек, палочек, поджег. Все удачно. Все горит. Так вот выглядит с этих сторон.